Видеообзорная дрель шуруповерт Metabo. Год выпуска не написан. На это написано 2007. Уже потрепанная, старенькая жизнью. Такое внешнее у нее состояние. Сейчас попробуем ее в действии. Реверс тоже рабочий. Люфта нету. Режимы переключаются. Слегка подшатывается здесь корпус, потому что он не закреплен. Чуть-чуть его надо подкрепить, но у нас нету отверточки такой. Вот видите, немножко шатается, даже нет, есть. Может, будет даже немножко не подходит, нужно меньше, а у нас меньше нету. Не можем немножко закрепить. А так в основном полностью рабочая дрель. Вот ее вилка. Изолентой не перемотана. Полностью функционирует.